Мои сладкие, смотрите, смотрим пижамку, да? Смотрите, как красота. Ну вот, да, грудь. У меня грудь есть, да, большая. Смотрите, как. Смотрите. Опа, есть, все имеется, да, понимаете, да? Вот здесь вот все. Смотрите, как красота. Кстати, вот здесь вот кармашек есть. Как вот, смотрите. Вообще. Все, короче, я готова к подвигам, да? Смотрите, как вот здесь вырез красивый. Видите, девочки. Вот здесь вот, смотрите, какая расцветочка, да, сама по себе. Здесь, получается, все прошито. Это у нас, девочки, штапель такой, понимаете? Это штапель. Вот так вот, это штапель у нас. Такая вот красота. А вообще здесь вот на манжетиках, видите, рукавчики. На ножках, смотрите, я сейчас дальше отойду, да? На ножках, смотрите, смотрим на ножки. На ножках тоже вот такая вот резиночка такая вот, как вам сказать, как у этой. У Аладдина-то была вот эта вот принцесса, как это вот, шаровары вот такие вот, да? Смотрите. Пока под снегом прячут глаза обочины, мы с тобой случайно... Как там было? Что-то прочное, две точки сожаления, это неравноточие любви. Так, девочки, вот такая вот пижамка. Вот такая пижамка. Смотрим внимательно. Давайте сейчас я волосы уберу. Смотрите. Смотрите, как сзади. Вот так вот сзади все выглядит. Вот такая вот пижамка. Кстати, покупайте. Очень легкая. Удобно, во-первых, носить. Ну, я со своей большой грудью, я уже запарилась. Я вообще планирую курчу брать, но сами понимаете, да, вот это все самое, вот это все самое, вот это все самое. Да, у меня все есть, у меня и грудь, и попа, все вот это имеется, девочки. Ну, я такая, да, я такая, плюшка я. Что сделала? Ну, что сделала? Хорошо, я вас люблю. Так.